Всем привет! Сегодня мы будем делать из бумаги и клея, будем делать кошелек. Нам нужны не ножницы и еще из вот этого. Ну, это чтобы клей размазывать. Так, чтобы клей был жидкий, главное. Ну, не обязательно. Так, у кого клей жидкий, желаю вот такую вот штучку взять, чтобы размазывать. Сейчас мы приступим. Смотрите. Сначала мы должны сделать, как мы начинаем самолетик. Вот мы сделали вот такую текстуру. Теперь мы должны вот здесь в серединке, где заканчиваются углы вот этих текстур, где они заканчиваются, мы должны добавить клей и вот так держать, пока он высохнет. Все, он высох. Видите, что у нас есть вот такой отдел. Его заклеивать не надо. Это нам нужно, чтобы получился нормальный кошелек. Это нам нужно... Сейчас я вам покажу. Сейчас заклею и покажу вам. Смотрите. Следующую часть нам нужно приклеить вот так вот. Вот была вот до сюда, и вот так вот ее сворачиваете, и вот здесь клеите. Так, дальше нам нужно... Дальше нам нужно свернуть также только в трубочку. Ну, в трубочку, да, сверните просто в трубочку. Так, сворачиваем. Ну, нет, ну, прям таки в трубочку. А вот так смотрите. Все товары попадают на мегамаркет только через ценовыжималку Prime Plus. Например, душ Вивьен Сабор. Делаем вот так. Всего за 216 рублей. Смотрите, я забыла. Вот тут-то, вот тут тоже нужно заклеить. Сейчас вот здесь вот так заклею, а то я забыла. Извиняюсь, забыла. Сейчас лишнее беру. Так, убираем. Руки вклеим. Дальше нам нужно вот эту вот часть вот так вот согнуть. Получается кораблик, но это не кораблик. Ладно. Так. Блин. Так. На стол попало, ну ничего. И делаем вот так. Потом убираем лишний клей, который вышел из-за края. И со стола тоже. Ай, руки уже в клее. Уже сыпется клей, блин. Так, теперь нам нужно вот это согнуть. Вот так вот, чтобы, ну, короче, чтобы было ровно, все было ровно. И чтобы у вас получилось вот так. У вас здесь есть клей. Мы заклеиваем только по вот этим бокам. Потому что все, если мы заклеим, ничего у нас не получится. Так. Так, убираем, так же, как я сказала, убираем лишний клей. Вот, все, у нас получилось. Такая текстурка. Да, блин, у меня теперь руки все в клею белые. Особенно большой палец. Ладно, это я сейчас не волнуюсь. Сейчас ролик нужно снимать. Потом дальше мы эту часть мы вот так вот скинаем. Клеим вот так вот. Все. Тут нам только клей и бумагу поможет. Все.
должен быть. Без ножниц, без ничего, Вот просто. такой получится. Сама придумала, кстати. Сама. На ходу. Ладно, шучу, не на ходу. Это уже проверенный способ. И вот здесь, смотрите, у нас остается вот такая вот дырочка. Вот ее мы тоже должны заклеить, а то сюда деньги ложь, у нас все валится. Это кошелек-терялка называется. А нам нужен... Все, капец. А нам нужен... Не терялка. У меня сейчас мизинец, безымянный палец клеится. Все, намазала. Или как? Фу, так неприятно. Подошел к концу. Вот такой вот ну, получится. Ладно, пофиг. Так, клей уже высох. Теперь, видите, вот этот кончик. Этот кончик нам нужно... Сначала мы расправим вот эту штуку. Ну, наш самый будущий кошелечек. Вот папай. Теперь мы должны этот кошелек, ну, не заклеить, чтобы некоторые, которые останавливают видео на паузу и делают, этот клеят. Нет, так не нужно. Мы должны сделать... У меня эта бумага не слушается. Не бумага А4. Просто бумага. Так, кстати, ребята, я же говорила, на том эксперименте мы будем проводить. Ну, короче, должны вот так вот согнуть, чтобы получилась у нас вот такая текстурка. Кто может, выровняйте, пожалуйста. Очень заново. У меня еще фоточка осталась. Снимок. Итак, Ты не бесишь, бумага. Лучше возьмите побольше кусок бумаги. И вот так вот стенаем, вот так вот. Папа, эта бумага мне когда-нибудь будет слушаться. Ну, короче, лучше заклеить. Ну, чуть-чуть, чтобы потом могло открываться. Не до конца клеим. Капельку делаем и все, чтобы оно не прям так сильно заклеилось. Но чтобы все равно было приклеено, и его потом можно было открыть. Все. Самооткрыватель кошелек чпик. Ладно, шучу. Еще в подарок я вам покажу, как из пальцев делать лягушку. Смотрите, вот такая вот кошелечек у нас должен получиться. Мы открываем, ложим сюда деньги и закрываем. Все, готово. А теперь я, как и обещала, покажу вам, не обещала, сказала, покажу вам, как делать лягушку из пальцев. Смотрите, делаем вот так, потом вот так. Вот смотрите, вот этими средними пальцами обхватываем мизинцы, потом вот этими вот так, вот так и вот так. И получилась у нас очень даже веселая лягушка. Квакушка. Блин, я не так показала. Я еще думаю, почему не так. Смотрите, вот так пальцы. Вот так вот. Потом вот так эти крестиком, безымянный крестиком. Вот так обхватываем, вот так и вот так. Вот эти большие вот так. И у нас получилась полноценная лягушка. Все, всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Жду вас в следующем ролике.